Детское радио представляет. Видимо, невидимо. С тех пор, как в лапы огромного лесного тролля попал обломок обыкновенной лупы, жизнь великана полностью переменилась. Здравствуйте! Помните меня? Я тролль. Необыкновенное существо, о котором я вам сейчас расскажу, совсем обыкновенное. Обыкновенное в смысле, что обыкновенно вы его много раз видели в почве. Это такие крошечные, длинненькие многоножки с усиками белого, коричневого, бурого цвета. Росточком с пшеничное зернышко. Называются многохвостки. Эти крошечные творения совсем необыкновенные. Я тут присмотрел одну для вас. Вот она, вот, вылезла из почвы на поверхность. Видите? Ничего особенного. Но если до нее дотронуться соломинкой, глядите, что будет. Оп! От одного моего прикосновения многохвостка мгновенно подпрыгнула вверх, перенеслась на 20 сантиметров и замерла. Как она так делает, я год изучал. Теперь расскажу. Сейчас лупу возьму, видите? На брюшке у этой многохвостки есть особая вилка, продолжение хвоста. В обычном состоянии эта вилка прижата к животу. Но стоит многохвостке испугаться, как вилка распрямляется и катапультирует насекомое вверх. Многохвостка исчезает из поля зрения. Забыл сказать, на брюшке есть специальная зацепка, которая удерживает вилку в закрытом положении. Пока многохвостка летит, вилка снова прижимается к брюшку и готова выстрелить, если в месте приземления небезопасно. За эту хвостовую вилку и прозвали многохвосток многохвостками. Как, ну, специальная нога для прыжков у них на хвосте. Таким аппаратом больше не владеет никто. Вот еще что. Многие люди отчего-то считают, что все многохвостки вредители и портят садовые растения. Но это совершенно не так. Большинство многохвосток питаются опавшими листьями и засохшими травами. Миллионы растительных волокон пропускают они через себя, превращая их в плодородную почву. С радостью поедают плесень. Плесень для многохвосток – настоящее лакомство. Я специально для них выращиваю особую голубую благородную плесень. Вот пойду подкормлю моих многохвосточек. Их тут у меня, видимо-невидимо. Видимо, невидимо.